Всем привет! Когда-нибудь возникал вопрос, а что вообще происходит между тем, как разработчик написал последнюю строчку кода, и тем моментом, когда мы нажимаем «Установить» в Google Play? И это, оказывается, совсем не один клик. Сегодня мы как раз и разберем этот интересный путь. Да, мы ведь почти каждый день что-то скачиваем, но очень редко задумываемся, какой на самом деле сложный механизм стоит за этим, казалось бы, простым действием. Так что давайте заглянем за кулисы, посмотрим, как все устроено. И это, знаете, реально целое путешествие со своими правилами, со своими проверками, а иногда и с неожиданными поворотами. Мы пройдем по каждому этапу этого пути, чтобы сложить полную картину. Ну что ж, давайте по порядку. С чего все начинается? Прежде чем собрать приложение в единый файл, его нужно, так сказать, нарядить, дать ему уникальное имя и узнаваемый внешний вид. Тут, по сути, три ключевых момента. AppName — это то самое имя, которое мы все видим под иконкой на рабочем столе. Иконка — это, можно сказать, его лицо. Ну а версия — это его паспорт. И тут, кстати, есть два номера. Version-код — это чисто внутренний номер для Google Play. Он с каждым обновлением должен только расти. И Version Name — это то, что видят пользователи, ну, например, версия 1.0.1. А вот и деталь, где креатив не приветствуется. Это жесткое требование к иконке. Именно 512 на 512 пикселей, ни больше, ни меньше. Google Play просто не пропустит ничего другого. Это такой стандарт, который гарантирует, что иконка будет классно выглядеть на любом устройстве. Окей, приложение сделали, теперь его нужно упаковать для отправки в магазин. И вот здесь за последние годы произошла без преувеличения настоящая революция. Раньше был, по сути, один единственный вариант — АПК. Представьте, что это полностью собранный шкаф, который вам доставляют целиком. Он огромный, громоздкий, и в нем есть детали для всех возможных моделей телефонов, даже для тех, которые вам точно никогда не понадобятся. А вот AEB — это уже современный умный подход. Это как плоская упаковка из IKEA. Разработчик загружает в магазин такой вот набор, а Google Play уже сам, как умелый сборщик, создает из него идеальный легкий шкаф конкретно для каждого пользователя. Этот процесс, кстати, называется Dynamic Delivery. Вот эта таблица все очень наглядно показывает. AEB не просто меньше по размеру. С августа 2021 года Google сделал его обязательным для всех новых приложений. Это такой четкий сигнал всей индустрии. Будущее за эффективностью и оптимизацией. Так, хорошо, пакет у нас собран. Но откуда Google Play знает, что это приложение пришло именно от своего автора, а не от кого-то еще? И вот тут в игру вступает цифровой паспорт. Этот паспорт называется Case Store. По сути, это такой маленький, но невероятно важный файлик, в котором хранится уникальный криптографический ключ. Когда разработчик подписывает приложение этим ключом, он как бы ставит на него свою личную, неподдельную цифровую печать. И вот сейчас самый важный момент. Если этот файл потерян, все, путь к обновлениям для приложения будет закрыт. Навсегда. Google Play просто не поверит, что автор — это автор. Придется начинать все с нуля, публикуя приложение как абсолютно новое. Ну и как же эту драгоценность защитить? Первый и самый надежный способ — это доверить хранение ключа самому Google через сервис Play App Signing. Второй — сделать несколько резервных копий и хранить их, в очень надежных местах. И третий, такой забавный факт, у ключа есть срок годности, и он должен действовать как минимум до 22 октября 2033 года. Все, приложение у нас готово, упаковано, подписано. Казалось бы, все? Не совсем. Остался последний рубеж — пройти через строгий контроль Google Play. И этот этап, он очень похож на подачу документов на визу. Нужно загрузить наш AAB-файл, предоставить политику конфиденциальности, сделать как минимум 2 красивых скриншота, написать цепляющее описание и, конечно, честно ответить на вопросы анкеты для определения возрастного рейтинга. И да, за все это удовольствие нужно заплатить. Но, к счастью, речь идет всего о $25, причем раз и навсегда. Это делает порог входа для разработчиков на самом деле довольно низким. Ну что же, вот мы и прошли весь этот путь, от идеи до почти готового к запуску продукта. Давайте теперь соберем все воедино и выделим самое главное. А теперь небольшая проверка на внимательность. Какой же формат является ключом к эффективности и оптимизации в современном мире Android-разработки? Ну, конечно же, это AAB.
Именно он позволяет Google Play творить свою магию по оптимизации и доставлять пользователям только то, что им действительно нужно. Так что же мы в итоге видим? Процесс публикации — это не просто загрузить файл. Это целая, выверенная система, где каждый шаг от версионирования и цифровой подписи до выбора формата ААБ направлен на одно — сделать приложение безопаснее для пользователей и эффективнее с точки зрения доставки. И напоследок вопрос, чтобы было над чем подумать. Мы сегодня приоткрыли завесу тайны над одним процессом. Но ведь за каждой иконкой на экране нашего смартфона скрывается целый мир неочевидных деталей. Какие еще секреты хранит привычный нам софт? Спасибо за внимание.